Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Кэнди Пай, и сегодня, да, у меня гроза, и сегодня я буду делать реакцию на пони-страшилку, которая называется «Стук в окно». Это такая вот пони-страшилка, которую я нашел в Ютубе, естественно, я даже увлекаюсь Ютубом теперь, вот, и я решил, я не хотел без вас реально смотреть на эту пони-страшилку «Стук в окно», поэтому давайте-ка начнем. Ты до сих пор плачешь, река слез. Кто это сделал? Никитос. Я был один дома, в тихую безлунную ночь. Я ворочался, пытался найти удобное положение, но все равно мне было неспокойно. Что-то сегодня ночью было не так. Я ворочался и ворочался, пока наконец не нашел удобное положение. Я закрыл глаза, но не почувствовал большой разницы. В комнате было и так слишком темно, чтобы увидеть хоть что-то. Я лежал тихо и неподвижно. Тело расслабилось, и разум затуманился, и я наконец был готов к необходимому мне отдыху. Вдруг тишина была нарушена. Мои глаза широко открылись, а в голову сразу полезли страшные мысли. Почти без всяких сомнений, это был звук удара кулака по стеклу. Но нет, это не может быть. А зачем кому-то будить незнакомого человека у него дома? Подумай логически. Если кто-то хочет вломиться, то зачем ему стучать в окно? Они просто разбили бы окно, вломились в дом и наделали много шума. Либо пытались бы вести себя как можно тише. Зачем стучать? Монстров не существует. Я немного успокоил себя. Не мог бы просто посмотреть в окно, но я отвернулся в другую сторону. Я слишком напуган, чтобы повернуть голову, боясь увидеть свой самый большой страх за окном. И все же, что это может быть? Может быть, пара птиц ударились мне в окно? Это слишком неправдоподобно. Может, это какие-нибудь детишки гуляют ночью и стучат в окна, чтобы повеселиться? Это возможно. Давай еще подумаем. Может, это все мое воображение? Может быть, я услышал обычный скрипок в доме, и моя паранойя превратила его в стук? Нет, определенно это не мое воображение. Эти чертовы дети постоянно шалят. Они не сдадутся, пока не получат какой-то реакции. А может быть, какой-нибудь ужасный ворот стоит на улице, который только и ждет, когда я выйду, чтобы напасть на меня. Не будь параноиком. Кроме того, он снаружи, а я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я знаю, что я в безопасности. Монстров не существует. К тому же я еще не совсем сюда переехал. Может быть, эти дети поймут, что я крепко сплю, и оставят меня в покое. Нет, это не могут быть дети. Ни один ребенок не будет так долго ждать, только ради того, чтобы разозлить кого-то. Им бы просто стало скучно, и они двинулись бы дальше. Но что это тогда? Почему серийный убийца из всех людей на свете выбрал именно меня? Подумай логически. Монстров не существует. Не будь параноиком. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Но если это не монстр и не убийца, тогда кто? Просто притворись, что крепко спишь, и может быть он уйдет. О боже, я не могу не думать об этом стуке. Я ненавижу этот непрекращающийся стук. Пожалуйста, уходи. Оставь меня в покое. Я теряю надежду. Кто бы это ни был, он собирается зайти внутрь и сделать со мной что-нибудь ужасное. Выдохни. Теперь сделай глубокий вдох. Я ощущаю, как сердце выскакивает у меня из груди. Просто расслабься. Монстров не существует. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока не услышу треск стекла, я в безопасности. Повторяй это. Не позволяй страху победить себя. Просто делай вид, что спишь. Не шевелись. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Монстров не существует. Просто делай вид, что спишь. И молись, чтобы это закончилось. Пока не услышу треск стекла, я в безопасности. Слезы начинают стекать по моему лицу. Монстров не существует. Монстров не существует. Они снаружи, я внутри. Пока не услышу треск стекла, я в безопасности. Я больше не могу это выносить. Я сойду с ума, слушая этот стук. В конце концов, если я посмотрю, кто там, я успокоюсь, сделаю глубокий вдох и повторяю себе еще раз. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Я делаю еще несколько вдохов. Мое
сердце стучит с такой силой, что готово вырваться из груди. Я медленно поворачиваю голову к окну. Мое сердце останавливается, и я слишком напуган, чтобы кричать или пошевелиться. Я повернулся к окну и увидел бледную фигуру со светящимися глазами, смотрящими сквозь меня, прямо мне в душу. Ужасная ухмылка расползается по его лицу. Все это время оно стояло внутри, стуча в мое окно. Нормально. А то говорит, он снаружи, я внутри. А он все это время аж внутри был. Ёб твою мать. Ладно. Да ничего, я гляну. Ладно. Ой, вот такая была пони-страшилка. Тела прибитые к стенам. Ого. Ну это потом. Ну, вот такая была пони-страшилка. Надеюсь, если кому-то понравилось, ставьте лайки, пишите в комментариях. Подписывайтесь на мой канал, там будет снизу под моим ником, ну, канал, да, там снизу будет написано красная, там будет нарисована красная икона, там будет красная кнопочка подписаться, жмите на нее, там будет красная кнопочка, да, подписаться, нажимайте на нее, потом рядом с ней же будет колокольчик, нажимать на него, ну, чтобы вам приходило уведомление. Ну, на этом все, пожалуй. С вами был Candy Pie. Всем удачи, друзья, и всем пока. Увидимся с вами в новом видео.